Девочки, ребятушки, всем привет, с вами Голос Сама. И сегодня я буду показывать, как делать домовуху из спичек. Вот, смотрите, первая заготовка. Нам надо отрезать вот эти боковые края вот, от коробка спичек. Вот, дальше нам надо распрямить вот спичку, ну не спичку, а коробок. Вот его сторона, его надо распрямить. Вот, а у меня две стороны распрямим. Ну, короче, не знаю, как сказать, распрямленные. Вот. Дальше, ребят, делаем гармошкой. Надеюсь, все знают, как делать гармошкой. Вот. Это назад, это вперед, это назад, это вперед. Так, ребят, так. Это снова же назад. Сейчас, подождите. Тут ранних муравей ползает. Так, дальше куда? Дальше вот сюда. И вот так вот. Сейчас, ребят, подождите. Вот так и вот так. Я сейчас переключусь. Все, ребят, вот я сделал гармошка. Дальше вот это наша гармошка получилась. Дальше впихиваем гармошку вот так вот, чтобы эти края мелкие, вот, которые разделены, были вниз повернуты. Вот. Дальше, ребят, сейчас я очищу площадь маленькую, чтобы у меня тут ничего не загорелось. Дальше можно и зажигалкой, можно и спичкой это делать. Ну, лучше зажигалкой, потому что надо будет много пламени делать. Так, поджигаем. Надо поджечь все и можно как можно быстрее. Смотрите, ребят, дальше вот. И делаем вот так вниз. Тушим ее. И вот получается вот такая у нас дымовуха. Вот она будет раскариваться. И под конец она у нас уже разгорится. Как говорится. Вот, ребят, можно сейчас, я дополнительно могу снять видеоролик, как я сейчас буду делать, ну, не дымовуху, а уже костер. Сейчас, ребят, я вот из этих штучек сделаю костерчик. Ребят, не переключайтесь. Ребят, все я сделал. У меня тут дымовуха немножко не поджигалась. Вот она потухла, но я ее обратно сделала. Что можно еще сделать? Это сырая. И начинает у нас дымить. Музыка, которая будет видео, я ее сделаю в описании. Так, тихо, ребят. Вот она дымит уже. Спокойно себе дымит. Что-то, ребят, я иду, куда я иду, да и дым за мной. Вот тут столько выделяется дыма у нас. Тут уже, как видите, прогорело. Слышали, ребят? И вот такая дымовуха получается. Ребят, вот честно, круто наблюдать за ней. О, загорелась. Все, ребят, она больше не будет гореть. Надеюсь. Да. Ребят, вот как-то вот так получилось у меня. Давайте теперь я уже начну делать костер. Вот, давайте, ребят. Сейчас уже будем начинать. Ребят, вот я сейчас иду. Вот у меня тут краска. Хорошо, что мама мне эту машинку даст стиральную. Так, ребят.
Это тоже надо. А это не знаю. Мне надо газету всю порвать. Мама, там, кстати, еще газета осталась. Ну, потом даст. Потом даст. Не знаю. Ребята, я, конечно, такую штуку сделал какую-то. Не знаю, что это такое. Ну, посмотрим. Такой я уже зажигаю. Вот там еще пакли есть сзади. Это маска. Ой, это какая? Это еще мама. Это обычная палка. Все, сейчас уже будет начинаться краска. Да. Все, она начала гореть. А, нет. Смотри, на какой основе она будет. Что-то она должна гореть, она, видишь, не горит. Ты папа принеси оттуда от дома. Сейчас я быстро. Ребят, вот я бегу. Так, паклю собираем и несем прямиком в костер. Помните, ребят, которые я сжег? Там маленький костерчик типа делал. Ну вот это называется паклей. Да. Ну что, разговариваем. Так, сейчас. Ну как этот нагрелся. Ну что, мы разговариваем. Видео заключается в том, что разговор ведется. Так вот, все. Начала просто гореть. Ну а что в газетах только женщины? Мужики не заслужили. Так, пока маленький костерчик нагревается. Мужиков смотреть нечего. А женщины полные, интересные. Мама, я не знаю. Сейчас, ребят. Все, ребят, я тут что-то сделал. Вот. Ох, ё. Я сейчас, смотрите, что сделаю. Я сейчас возьму эту палку и просто положу. Наш с вами костерчик маленький. Что, он горит? Он горит. Ребят, вот горит костерчик. Как?
вроде тоже какая-то домовуха у нас получилась. Я хотел сделать какую-то хрень. Ну, получилась домовуха. Ребят, кстати, я выиграл в лотерее. Вы, наверное, не поверите, но я реально выиграл. Samsung 9S. Прикиньте. У моей мамы 7, а я выиграл 9. Я не знаю, это стоит номер карты давать или нет. Какая-то хрень мне на палец села. Сидит. Ребята, вот смотрите, я сейчас буду обращаться не к вам, а к моему другу Кириллу. Кирилл, вот если ты сейчас смотришь это видео, пожалуйста, приди ко мне, я тебе кое-что скажу дома. Ну, не дома, а в огороде. Я нажимаю на эту херню. Ой-ой-ой, толчка, стоп. Ребята, еще бумага повалилась. Дымовуха, реально, ребят. Мама, у меня дымовуха какая-то получилась. Фу. Я хрень какую-то хотел сделать. Ой, она у меня упала ко мне. Ребят, дымовуху можно сделать из простой бумаги. Не надо ничего делать. Там горит, тут тоже горит. Ну, должно вот, правда, тут тоже гореть. Но тут как-то не хочется и гореть. Вон, смотрите, ребят. Дымовуха, реально, смотрите. Просто отсюда дым идет. Хотел только сделать дымовуху, а получился и костер, и дымовуха. Видео сейчас идет 12:45. Ой, 47. Ребят, также можно руки погреть. Правда, я в краске этой. Она меня как-то испачкала. Ребят, сейчас очень сильно жарко. Вот, я уже, наверное, сейчас гулять пойду. Ну, выложу этот видеоролик и еще один. Вот. И пойду уже, наверное, гулять. Также, ребят, я буду вас учить делать интро на моем канале. Вот. Буду пиарить людей на стримах. Стримы у меня скоро уже будут. Так что, ребят, не грустите. А хотя и кто грустит-то? Смотрите, ребят, была там какая-то штука, а теперь... Ай-яй, стал порошок. Вот смотрите, тронешь, он сразу оборется. Вот, ребят, уже подходит мой видеоролик к концу. Видео. Вот, ребят, спасибо всем вам за просмотр. Давайте наберем 4 лайка. Вот, и выпускаю сразу какое-то новое видео. Это, наверное, будет про личную мою жизнь. Вот, ребят. Давайте наберем 100 подписчиков. Буду выпускать как можно быстрее видеоролики. Вот, я буду даже выпускать так, как если не будет 4 лайка, сразу, если будет 2, то сразу выпускаю новый видеоролик. Вот, ребят, всем удачи, всем пока-пока.